Всем, кто помог в нашем трудном деле, без кого наш концерт не состоялся бы. Это, во-первых, я хочу сказать большое спасибо всем родителям которые в течение года меня поддерживали. И особенно родителям средней группы, которые сейчас, вместо того, чтобы смотреть концерт, носились со своими детьми по сцене, не за сценой. И особенно Валентине Николаевне Поповой большое спасибо, которая шила нам костюмы в этом году, которая нам написала сценарий, которая помогает нашим консультантом, что мы комплективо во всем во всем. Осте. Я хочу поблагодарить Копанева Владимира Матвеевича, который нам поставил впервые Спасибо, Я хочу поблагодарить Сергея Ивановича, который любезно согласился с безочетом, ведущим нашего концерта. Спасибо. Звукорежиссер. Ой, звукорежиссер, господин. Мастер по средствам. Вазинков Петр. И, конечно, теперь непосредственно со мной работает. Это, Игорь Берцов, Игорь Яковлевич Всех, да, огромное спасибо за этот праздник, за сказочный. Всем, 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 кто сейчас, кого перечислили, Борис, больше слов нет. Спа спасибо. Пусть ваша жизнь будет сладкой, как конфеты, которые тут висит. И Наташенька, спасибо вам большое.